нашли на болотах крестьяне. Они отвели ее к барону, самозванному владыке Велену. Барон позаботился о девушке, и когда та набрала сил, снарядил ее в Новиград.
Истощенную и раненую Цири нашли на болотах крестьяне. Они отвели ее к барону, самозванному владыке Велену. Барон позаботился о девушке, и когда та набрала сил, снарядил ее в Новиград. Но! Иди, дядя! Возьми-ка в него, сука! Покончим с этим. Thank you.
И ни одного ребенка не похитите в обмен на помощь. Может, мне старика к ручью послать? А ну-ка, поймает чего? Покажи. Был. Но. Thank you.
Но. Теперь помедленнее. Как гнусный же ты. Вперед, плотва! Brrrr.
Давай, плотва. С нами боги! Бей! Thank you.
Здесь стоит осмотреться. Давай, плотва. Они сами тебя найдут. Сучьи пираты! И на них покоя от них нету. Если у меня сын родится, назову Геральта. Откуда у Оськи столько жратвы? Баронские его взяли. Уже здоровенные. Да и людей бить не боится. Тьфу, кровавому барону прислужим. Я бы лучше с голоду сдох. Так тебе недолго осталось. Покажи, что у тебя.
Прощай. Чего плачешь? Мой суженый пошел в лес проверить силки и не вернулся. Что-то с ним случилось. Я слышала, как он кричал, но одна туда боюсь идти. Пойду проверю, что там случилось. Спасибо. У меня есть деньги, я тебе заплачу. Вперед, плотва! Ну что, паскуда? Плохие вести для этой женщины. Ее жениха загрызли дикие псы. Но пошла. Ты его не нашел? Нашел, но... Ничего не говори. Я по лицу твоему вижу, что... Пожалуйста, возьми деньги. Я не могу их принять. Жаль, я не привел его живым. Могу я хотя бы за телом сходить? Это опасно. Но если решишься, он лежит возле силков. Спасибо. Прощай. Так это и есть монстр. Я у себя в носу. Вперед, плотва! Ты уже покойный! Попробуй его гонить! Да!
Объятие рыло на чище мутар! Не лезь мне под меч! Кругу его гоните! Ну, я тебе покажу. Кровь еще не засохла. Ну что ж, как угодно.